Спасибо всем, кто готовился, все, кто выступали, старались, переживали. Спасибо вам за вот это наглядное наглядное пособие. То, что делается на небе, то, что делается в невидимом невидимом мире, то, что идет борьба между добром и злом, борьба идет между Богом и Дьяволом за каждого человека. И каждому человеку предстоит принимать решение в жизни. Кому ты будешь служить, Богу ли, либо Дьяволу. Другого нет. Сейчас бы хотелось бы еще, чтобы Пригласите нашего брата Николая, чтобы он поделился с нами Словом Божьим, и пусть это Слово Божье будет разведателем для нас сегодня. Приглашаем, брат. Искренне, сердечно приветствую уважаемую Церковь Божью, особенная благодарность Не просто за сценку, а прям целый спектакль. Я для себя открыл целый ряд из вас, кто обладает очень хорошо актерским мастерством, используйте для служения Церкви Божьей. Вы знаете, несколько лет назад я прочитал статью с названием ⁇ Христос снова будет рожден в теле ⁇ Вы не читали такую статью? ⁇ Христос снова будет рожден в теле ⁇ в этой статье расписывалось о неком особенном проекте. Проекте по пришествию Христа на землю, но не так, как мы говорим, в славе и силе, но именно в теле. Интересно, что целый ряд, целый ряд христианских организаций, церквей, готовы подключиться были к этому проекту, чтобы воссоздать Христа, рожденного в теле вновь. Может быть это смешно, а может быть трагично, но для этого решили использовать клеточку с плащаницы Христа. Вы знаете о плащанице? Э -э путем клонирования, путем каких-то особенных научных, якобы научных процессов воссоздать Христа вновь. Должен был появиться Христос в теле, которого по замыслу не нужно было учить, проповедовать, исцелять, чудеса творить. Если все произойдет так, как планировалось, то Он будет тем, кем есть на самом деле, самим Господом Иисусом. И смешно, и страшно. От того, что казалось бы религиозное общество, Хотела бы вновь увидеть Христа. В рождении Христа в приходе на землю есть нечто таинственное, особенное, если хотите мистическое. Но вы знаете, реально окружающая нас совершенно другая. Я посмотрел сводки за эти рождественские дни и обнаружил, что в целом на Рождество православных... Рождество, снизилось количество преступлений таких криминальных, но в разы увеличилось количество убийств, драк и всяких потасовок на бытовом уровне. Другими словами, христианские люди, казалось бы, верующие люди, празднуя Рождество, в несколько раз больше бились, ругались и даже... Кто-то кого-то убил. Христос родился, а кто-то умер. Христос родился, а кто-то оказался в тяжелом положении, возможно, даже в реанимации. В разы увеличилось количество звонков в милицию или полицию, как вам больше нравится, в эти рождественские дни. Сотни, тысячи, десятки тысяч. Правоохранителей по всей Украине охраняли Рождество. Но, тем не менее, имели место масса всяких моментов, которые испортили настроение Рождества. Рождество. Очень красиво нам об этом рассказали в этой сценке, в спектакле. И даже руководитель хора, я так понимаю, или это пастор, или руководитель хора и пастор в одном лице, немножко нам рассказал о том, что нам, наверное, известно, что даты на самом деле нет. Ни в Ветхом Завете, ни в Псалмах, ни даже в Новом Завете нет даты Рождества. Некий функ историк христианской церкви отмечает, я цитирую, оно, то есть Рождество, не состоялось ни 25 декабря, ни в ночь с 6 на 7 января, как мы празднуем, потому что они были установлены гораздо позже, в период скрещивания христианства и язычества. Примерно в 375 году нашей эры была установлена дата празднования Рождества Христова. Еще один Историк отмечает, что на выбор дня его черствования оказало весьма важное влияние то обстоятельство, что весь античный мир привык праздновать 25 декабря как День Бога Солнца. Отсюда языческому торжеству надо было противопоставить христианский праздник, посвященный началу истинного Солнца мира, Спасителя Человечества. Вот откуда возникли эти даты. Но более того, уже в более поздний период разные ученые и исследователи стали вычислять и определять эту таинственную дату. Я нашел целый ряд дат, которые имеют под собой серьезные исследовательские процессы. Одна из них это 17 июня, я не имею времени сейчас рассказывать, как они пришли к этой дате. Следующая дата это ночь с 5 на 6 мая, Следующая дата это ночь 19 сентября, причем говоря о мае это пятый год до нашей эры, говоря о 19 сентябре это седьмой год до нашей эры и множество других дат, серьезных дат, казалось бы осмысленных, но почему же нет общей даты? По всему видно, что сам Господь Иисус, рожденный Спаситель, все сделал для того, чтобы мы отошли все-таки от этой даты, акцентируя внимание на сути. Потому что получается так, как в разговоре двух представителей. Один представитель Западной церкви, которая празднует Рождество 25 декабря, а второй представитель Восточной церкви, которая празднует Рождество по юлианскому календарю. И вот они собрались и говорят, ваша дева родила, а наша еще оказывается беременна наше еще дело не родило. Вот так интересно и странно получается. Но нужно ли знать да? Ведь более важно, гораздо более важно понимать смысл, суть и предназначение. Ведь мы люди концентрируемся на да. Мы концентрируемся на каких-то столбах. Мы очень красиво можем поздравлять бабушку в день ее рождения. И даже вся родня, она может собраться, но также дружно забыть бабушку все остальные 364 дня. Ведь правда же, мы очень дружно можем отмечать день получения диплома, но потом также дружно не обращаться к знаниям, полученным за 4-5 лет обучения в высшем учебном заведении. Мы сконцентрированы на датах, теряя очень часто суть, поэтому Господь Иисус все сделал для того, чтобы скрыть это. Александр Болотников в своих исследованиях якобы тоже приходит к ориентировочным датам, приводящим осень. осени. Не важно. Важно другое. Нечто более значимое. Я прочитал историю, это реальная история, правдивая история, которая Состоялась или произошла в 52 году еще, в Корее. Позвольте зачитать, чтобы не потерять смысл. В то время в Корее было очень холодно, примерно так, как в наши дни, буквально 2-3 дня назад. Одна девушка, которой было всего лишь 20 лет, шла по городу. Она была на девятом месяце беременности. Мы не будем спрашивать, как так произошло, что девочка, девушка осталась одна беременная без крова, без родителей, без парня, с которым она, скорее всего, имела отношения. Но ей нужно было родить. Она была очень-очень одинока. Ей не было куда пойти, куда податься. И вот она вспомнила об одном миссионере, проповеднике, который жил на другом конце этого города. Она решила добраться к нему, рассчитывая, что он поможет ей, что он войдет в ее положение и как-то использует все, что есть у него, для того, чтобы она могла родить в каких-то более благоприятных условиях и обстоятельствах. И вот когда она шла, шла через мост, она почувствовала, что уже все готово к рождению. Она не могла продолжать путь, она опустилась под мост, она постелила как-то часть одежды, при том, что это была зима, и она родила мальчика. Она родила мальчика, понимая, что нет рядом помощи. И лютые морозы она не рассчитывала остаться живой. Она все делала для того, чтобы этого родившегося ребеночка укрыть. Сняв с себя всю одежду, она укрыла этого ребеночка. И утром, когда этот миссионер проходил через этот мост, он услышал плач ребенка. Это не вымышленная история. А он услышал плач ребенка, он сразу же опустился вниз, и он увидел картину, страшную картину. Мертвая, замерзшая мама. И еще едва живой мальчик. Этому мальчику была, конечно же, оказана помощь. Этого мальчика этот миссионер усыновил. И когда ему было 10 лет, этот миссионер рассказал историю его рождения. И ближайшее рождество, когда утром этот христианин зашел в комнату мальчика, он не увидел его там. Он не увидел его там, а накануне прошел снег и были видны четкие следы. Он вышел из дома и стремительно направился в сторону, куда вели эти следы. Он пришел к этому мосту, где стоял мальчик, 10 лет, полностью обнажен, голый, со слезами на глазах. Когда к нему подбежал этот миссионер, обнял и сказал, «Сынок, что случилось? Что произошло?» Он, рыдая, стал объяснять, что хотел почувствовать, что чувствовала мама, когда снимала с себя последние одежды и пыталась сохранить его жизнь. Дорогие братья и сестры, возможно, здесь есть гости этой церкви. Господь Иисус пришел в этот мир. Можно было просто там, оставшись на небе, рассказать о том, как он понимает нас, как он нам сочувствует, как он входит в наше положение, как он знает нас. В конце концов, он сотворил нас с вами. Нужно ли Творцу, абсолютному, совершенному Богу приходить в этот мир, чтобы испытать, понять, осознать и потом сказать, да, я теперь вас понимаю. Нет, Он знал и там это все, но Он пришел в этот холодный мир для того, чтобы дрожать вместе с нами. Для того, чтобы понять того, кто уволен с работы. Для того, чтобы понять ту женщину, которую муж пьет для того, чтобы понять ту э, женщину молодую, которой э, муж поднимает руку или создает проблемы. Для того, чтобы понять, что такое одиночество, что такое болезнь, что такое оставленность, что такое страдание, что такое искушение, что такое враг душ людских. Он оказался во плоти, чтобы испытать это, не потому, что он этого не знал. А потому, чтобы нам стать ближе, чтобы мы могли беспрепятственно обращаться к Нему, зная, что Он оказался в этом холодном, мрачном мире. Так странно. Ведь та территория, где родился Христос, ожидала Его. Ожидала Его годами десятилетиями, столетиями ожидала, но не принял. Потому что он рожден как росток из сухой земли. Ожидали не росток, ожидали нечто другое. Но он появился как росток. Очень символически и примечательно, что Христа отвергли еще до рождения. Когда отвергли маму. Рождение Бога во плоти. Это величайшая тайна. Об этой тайне пишет апостол Павел в первом послании Тимофея, в 3 главе 16 стиху. И беспрекословно, то есть это то, чему нельзя...